Бурным ликованием футбольные болельщики встретили победу сборной Испании на Евро. Подопечные Висенте Дель Боски в воскресенье разгромили итальянцев со счетом 4-0 на киевском стадионе «Олимпийский». Тысячи человек наблюдали за финальной игрой в различных фан-зонах столицы. Испанцы, которые победили и на предыдущем чемпионате Евро в 2008 году, установили историческое достижение. Ранее ни одной сборной не удавалось дважды подряд выиграть первенство Старого Света. Закрылся чемпионат праздничным салютом в центре украинской столицы. По подсчетам организаторов, финальную игру между Испанией и Италией на площади Независимости смотрели около 120 тысяч болельщиков. А за все дни чемпионата Киев посетили чуть менее 1,5 миллиона человек.